Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія Степ має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм. Сьогодні ми хотіли провести тематичне оперативне згідно по питанням про порядок в місті Жовті Води. Хотіли послухати керівника поліції або замістителя, що у нас робиться в напрямку збільшення ситуації криміногенної, яка в місті відбувається. Хотели задать вопросы в том числе по уличной преступности, в том числе по тем кражам, которые у нас есть, и имущество городского не, не раскрыты вообще, по пунктам приема металла, ну и по другим противоправным действиям, которые творятся в городе. К сожалению, руководитель полиции с его заместителем, как и на прошлом оперативном совещании, удалились, как они говорят, из города. Но мне кажется, это несколько неуважительное отношение к жителям города. Я хочу напомнить руководителей полиции и сотрудников полиции. В соответствии с законом Украины про рациональную полицию Украины, статья 1, 11, часть 4, 3. В части 3 говорится о том, что уровень доверия населения к полиции это главный критерий эффективности работы полиции. То есть полиция прежде всего нужна для того, чтобы обеспечить порядок в городе конкретном, в селе конкретном, на конкретной территории, на которой они осуществляют свою деятельность. Если такого порядка нету, нету доверия населения к этим людям. Раз нет доверия, значит эти люди должны быть заменены. Теперь по поводу по поводу полиции вообще. Значит, у нас присутствует Александр да. Карась. Вот. Ну, это не тот человек, который должен был здесь быть. Тем не менее, он коротко сообщит оперативную ситуацию, а потом мы поговорим дальше. Вопросы ему задавать, я так понимаю, не совсем уместно, потому что он не является уполномоченным лицом, которое готово отвечать или может отвечать на вопросы. Но тем не менее. За период с 4 4.04.2016 по 11.04.2016 року відділенням поліції зареєстровано 203 повідомлення про кримінальні події та інші події. З них 130 зараз знаходяться на розгляді, 3 передано до інших АВС. Прийнято рішення по 30. Складено з них адмінпротоколів 1. Зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань 36. Приєднано до інших кримінальних проваджень 2. Із них раптова смерть 16. ДТП без травмованих одне. Самогубство одне. Безвісті зниклих два. Інша подія 128. Сімейних сварок 5. Дрібне викрадення чужого майна 6. Інші адміністративні правопорушення одне. Тілесні ушкодження 5, крадіжок 24, шахрайство 2. По шахрайствам, коротко я зупинюсь, щоб розуміла громада сам механізм, які шахрайства були у нас на цьому, в цьому періоді. Це приходять молоді люди, жіночі статі, в основному до пенсіонерів, людей похилого віку. Просять попити водички або пропонують купити за низькими цінами продукти харчування, під різними приводами заходять до них помешкання. І після їх візиту пенсіонери бачать, що в них пропали ті чи інші речі, а в основному гроші. Тому перед тим, що опускаєте таких людей до себе до оселі, їх не варто. Не пускайте, не пускайте таких людей, сторонніх осіб до себе в оселю під такими приводами. І був зареєстрований один грабіж. Грабіж, якщо коротко. жінка поверталась додому, в неї вимкнувся смартфон. Вона попрохала перехожого допомогти їй вимкнути цей смартфон, передала йому в руки смартфон, після чого він розвернувся і зник. Втік від неї. Ну, так коротко щодо. То, что у нас зарегистрировано на территории места. По динамике, по динамике уголовных правонарушений, можете сказать динамика, что происходит с динамикой по сравнению с прошлым годом, по месяцам, по сравнению с прошлым годом этот же месяц и так далее. По сравнению с прошлым роком есть возрастание майновой злочинности, что обумовано так соціально-економічним нашим станом і тим, що масово зараз повертаються люди з місць позбавлення волі. Деякі з них вже нами встановлені. Одна особа, яка повернулася нещодавно, вже вчинила грабіж. Особа ця встановлена. Адміністративна практика. Ставлення адміністративних протоколів. Складені було ставлене по яким статтям Кодексу України в адмінправорушеві. Складені адміністративні три сімейні сварки на прошлій неділі, на прошлому тижні. Було декілька протоколів по курінню в невстановлених місцях. Скільки конкретно? Зараз вам. Всі курять в невстановлених місцях. Місця. І одне дрібне хуліганство було складено. Це чоловік лаявся. В громадському місці, а саме в державній установі ДЗ-79. У нього складено протокол про адміністративне правопорушення, передбачено статтею 173 дрібне хуліганство. По нарушенню правил благоустройства, скільки протоколів? По благоустрою не складалося. Не складалося. По розпитю спиртних напитків не нестановлених містах, скільки протоколів? Декілька. Конкретно. Зараз не, не повідомлення На детских площадках возмущает то, что матери, молодые матери с детьми сидят, распивают спиртные напитки и курят. Два протокола можно составить, как распитие, так и за курение. Никаких действий не предпринимается. Это превращается уже просто в шабаш. Теперь по поводу металлов. Пункта приема металла. Коротко что-нибудь можете сообщить? Ну, под Вам известно вообще, что есть пункты приема металла? Придумал. Из дома, да? Они, как вы считаете, вообще металл могут принимать физические лица или не могут принимать? Тика, если у них есть дозы на такого вида Довожу до сведения присутствующих, а также жителей города Желтые Воды. В соответствии с изменениями, которые приняты в закон Украины о металлоломе, в соответствии с этим законом, принимать металл. Могут только лишь специализированные предприятия или специализированные металлургические предприятия. Точка. Эти предприятия могут открывать пункты для приема металла на любой территории нашей страны. Точка. Физические лица, просто так же, как и физические лица предпринимателей, не имеют права принимать лом как цветных металлов, так и черных металлов. Для того, чтобы принимать металлолом, необходимо этим предприятиям, которые я сказал выше, выполнить определенные требования. То есть пункт должен быть оборудован и так далее. Мало того, мало кто знает, что наличное обращение здесь только через кассу или по безналичному расчету. Только так. Прием от физических лиц металлопромышленного происхождения вообще запрещен. Только лишь бытового. Перечень бытового – это отдельный нормативный документ постановления Кабмина, в котором указано, что является бытовым ломом. Все остальные действия являются противоправными. Вот эти действия, которые совершаются, они без всяких ограничений, если преступные, имеется в виду не предприятия специализированные, эти действия являются преступлением, предусмотренным ответственностью за которое статьей 213 Уголовного кодекса Украины. И точка. Любые инсинуации по поводу того, что физические лица предпринимателей могут принимать металл, они не соответствуют требованиям закона, о котором я сказал, о металлоломе. Внимательно читайте. И забудьте, что предприниматели могут принимать металл или просто физические лица. Это является преступлением. Все. Точка. Все пункты металла, которые не являются от специализированных предприятий, являются преступными. Задание полиции эти пункты обнаруживать, то есть обнаруживать, выявлять преступления или следы преступления, документировать и дальше досудебное следствие и дальше передача дела в суд. Точка Проблема пунктов это государство сделало для того, чтобы исключить ту проблему, которая до сих пор есть в многих городах, в том числе Желтые Вуды, когда Идет несанкционированный сбор металла, и трудно проконтролировать, кто принимает барельефы бронзовые, кто принимает бронзовые плиты с памятников, кто принимает люки. Вот для чего это сделано, было введено изменение, и разрешено было только предприятиям специализированным принимать металл. Все, никто не запрещает принимать металл, только что есть правила игры. Вот чем возмущены люди? Водоканал, сколько у вас люков в среднем похищается за год примерно, порядок цифр? 88. 88 люков. Да. В 14 81, в 15-м 36, в 16-м уже 11. Общий ущерб 146 тысяч Сколько, по вашим заявлениям, открытых уголовных производств, Евгений Анатольевич? Значит, по всем нашим заявлениям, из года в год нам отказывали по причинам так называемой малозначимости и, не, и, и, случаем, не представляющим общественной опасности, что очень спорно. Александр Владимирович, по вашему предприятию. Ну, из 1076 колодцев у нас с металлическими крышками э, только 412 закрыто. Поставь... Это одна треть получается да. Вообще. Ну, чуть два с половиной. Э, Я же говорю о том, что 240. их же кто-то принял эти люки. Кто-то же принял эти барельефы. Если бы не было пункта, его бы не принимали. Вопрос не в том, там не один тут ходит шугает эти. Вопрос не в этом. Вопрос, вопрос не в том, что запретить сбор металла. Вопрос в том, чтобы не было краж люков, краж барельефов, краж плит уже с памятника у нас. Плиту уж плиту же не восстановили, Олег Федорович? Плиту не восстановили, те ж не ходя и под следствие, сейчас находятся под судом, на скамье подсудимых. Но, а сколько плита, сколько по вашим оценкам примерно стоит восстановить? Ну, порядка одна плита в разных местах по-разному, но ну, не менее где-то 10 тысяч, если брать, что это индивидуальный заказ будет. Примерно так. То, что сейчас делает возвод он делает на добровольных началах. И я знаю, это... что делает ВОЗГОК на добровольных а началах. Денег за это не возьмут. Люди, которые раз ко мне подсудимы, я так понимаю, с них ущерб мы не сможем возместить, не потому так. что люди не имеют ничего. Ну, вот к чему приводят такие вещи. У депутатов есть вопросы? По округам. Много не раз были обращения по поводу зданий бывшего завода электрон и остальных промышленных площадок, где... Днем происходит вырезка металла. В принципе, уже никто даже не реагирует на него. Понимаете, своими силами люди не могут это делать, потому что это превратится в самосуд. Поэтому ситуация не то что критическая, ситуация уже как бы запущена до такого степени, что ну, город превращается просто в какую-то большую площадку по металлолому, по алкоголю по городу передвигаются группы лиц, которые как бы не прячась абсолютно распивают, уже не говорим о пиве, распивают водку и все такое. Милиции не нужно, полиции не нужно дополнительных каких-то там сборов у мэра среди депутатов, чтобы реагировать адекватно на эту ситуацию. И должны быть результаты. Тем более эти все административные нарушения, они мало того помогут городу стать как бы лучше, и с другой стороны они наполнят в том числе и городской бюджет. 20-30 составленных протоколов по данным правонарушениям и у многих жителей микрорайонов, которые там и живут же в нем, от любое желание отстанет в центре микрорайона распивать, скажем, алкоголь. Ну, особо это раздражает, потому что это на виду детей, на детских площадках происходит молодежный 33 дом, в подвале просто происходят какие-то ежедневные вечеринки, жители дома просто борются с этим уже последние пять лет, милиция неоднократно туда выезжала, ни одного протокола. Поэтому, ну, мне кажется, время как бы, или мы начинаем что-то менять в этом городе, или мы скатимся еще глубже в пропасть, которая нас ждет. Поэтому, ну, надо адекватно реагировать на вызовы современности. Овсюкевич, по магазину, насколько мне известно, какие действия вам известны? Добавить нечего. Лично по мне, так, у меня за это год только около 5, да, 5 случаев кражу. А у вот вас и ныне там. Не нашли никого, никого. ничего. Вас уведомили? Не знаю, не знаю. вас уведомили о том, что внесены сведения по вашему заявлению в единый реестр досудебных расследований? Или Нет. вас и это не уведомили? Нет. Не уведомили, понятно. У нас бульвар вечером после 10 часов, это несовершеннолетние дети. По идее, по закону, они должны быть в доме, учить уроки, готовиться к сну, читать на ночь книгу и так далее. А на, они у нас матерятся. Они здесь колятся, распивают спиртные напитки, и никто не реагирует. Я говорю, даже на одном этом проспекте, каждый вечер, можно составлять, как сказал Николай Николаевич, массу протоколов и пополнять этим самым наш бюджет. Волк Черемыш, вы если хотите рассказать о Веселой Ивановке, то я расскажу. По Веселой Ивановке цитата людей. Сотрудники милиции участковой приехали, собрали дань с торговцев самогона и уехали. Я правильно процитировал? Правильно, ще на початку року я зверталася до бабака Олександра Юрійовича, це начальник дільничих. Пропонувала співпрацю. В якому сенсі, щоб зо мною, хоча б раз на місяць, в ті часи, коли приймаю, я приймав дільничий наш. Ми єдиножді змогли організувати таку зустріч 13 січня. Після того ні дільничий, ні бабак. Або не беруть слухавку, або збивають дзвінки. Не можу я нікого піймати, не можу ні з ким поспівпрацювати. Вони були на прийомі разом зі мною, до них зверталися люди, все. Тим паче піднімалася проблема. У нас крім пункту прийому металу, іще є пункт прийому скла, який знаходиться на Чапаєва, 204. Це викуплений приватний будинок, який не огорожений абсолютно. Це за трасою Патихацькою, де раніше був магазин ем, Коптах. Туди далі, вглиб, до кінця ж степ, ем, мусор, літають мішки, собаки, тічками бігають більше 20 штук, працюють там якісь особистості непонятного місця прописки. І люди наші місцеві їх не знають. Вот тот пункт металлу, який там був обнаружен, э, сотрудниками Дніпро 1 он так і продовжує работать? Не працює. Вже не работает? Ні, закрився. Закрив. Це я точно знаю. Хорошо. А от з пунктом прийому скла, щоб хоча б застав до хазяїн, щоб заставити, щоб огородив э, приватну цю територію. Спочатку треба кор... зареєструватися, так, ясно. Прошу вас вжити термінових заходів щодо притягнення до відповідальності громадянина Новицького, власника недобудованої будівлі за магазином номер 9 за порушення благоустрою, прилеглої до будівлі території, мешканці кварту неодноразово зверталися до власника, щоб він прибрав прилеглу територію, але він не реагує. В центрі міста біля ринку, біля магазину маємо сміття звалище, у якого є власник. Там збираються бродячі собаки, бомжі, наркомани. Там утворився громадський свинаник та туалет. Прошу відреагувати на звернення притягнути громадянина Вицького до адміністративного штрафу. Скарга мешканських досте додається. І ще мене є заява. Вчора мені дали Франку дом 38. восьмий. вас допомогти вирішити питання стосовно виготовлення та розповсюдження наркотичних речовин мешканцям квартира 36 Вулиця Франко, будинок 38. Неодноразово були написані заяви на Журтоводську поліцію, на начальника Смирного, але жодної допомоги ми не отримали. А в ніч з 08.04 на 09.04. Квартиру наркомана було кинуто коктейль Молотова. Відбулася пожежа. Приїздила міліць, поліція, яка тільки дружно посміялась і поїхала. Пожежа могла сприч... спричинити велике лихо. Ми боїмося жити в цьому домі. подъезде. Допоможите нам, будь ласка. Именно такая именно было прохание с Так что, будь ласка. Они не готовы сейчас, я думаю, ответить на все вопросы. Самое по пожаре выезжала туда, сок, я знаю. По реализации я вам не, Вы не сейчас. Вы же поймите, как говорит один человек, для того, чтобы остановить преступность, в принципе, достаточно несколько дней. Но для этого требуется главное условие – желание. Все остальные це все. ну, всі точки известны, все ви вы, вы знаєте, все вы. Сергей Николаевич щещенка депутат. Ну, по паркові 15.7, там теж точка самого на арені. Ви обраті внимання на це. Але найголовніше мені друге э, обращення. Як голова Жутвороцької міської організації «Афган» неоднократно звертався до вас з питанням закриття точок продажу наркотичних речовин на території та біля неї школи номер 8 в 2014 році писалося лист на Гуменюка і ще тоді. Ну, якби тоді на, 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 на той час трошки поубиралися ті шприці, але на превеликий жаль, питання вирішується на на деякий час. В черговий раз надаю фото, докази, що робота так і не проведена. На території школи, де зараз масово знаходяться діти на спортивних майданчиках, використовані використані шприци знаходяться поряд. Хотілося б отримати відповідь від керівництва поліції, який, яка на даний час проводиться робота та в який термін дане питання буде вирішено. Ще хотілося б сказати, спілкуючись з пленними нашими хлопцями, які були в плену, вони розповідали в той момент, коли був ще Донецький аеропорт, вони розповідали, що роблять сепаратисти з їхніми з їхніми ж бойцями, які займаються або п'янством, або наркоманією. Они э, проводят такие же самые трудовые э, работы вместе с нашими пленными 10-15 суток так называемые и после этого их отправляют на взятие на, отправляли на взятие аэропорта э, я не знаю как поступать с нашими наркоманами не знаю ну наверное э, прийти просто сказать ты такой плохой и похлопать по плечу и оставить на этом это уже наверное начинается наша большая гуманная, гуманная поддержка их. Прошу как можно быстрее рассмотреть мое звернение по поводу восьмой школы. Виктория Викторовна, по поводу хищения, сколько на сегодня фонарей? Десять пока? Замерли. Они поняли, что мы уже увидели, что украли 10 фонарей. Какие-нибудь действия есть до судебного следствия без раскрытия тайны до судебного следствия? Можете сказать? По фонарям. Объезде в город на велосипеде, я лично установил, где эти фонари есть, потому что одни, некоторые из них висят без кронштейнов. Это показатель того, что фонарь цеплялся там, где его сняли. Без кронштейна. Адрес вам был назван. Можете сказать, что -нибудь? ну, данная информация передана в следующее видение, это криминальная полиция. Они сейчас проводят заходы, больше ничего проводим. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у «Прайм Тайм».